После всей эскалации минувших 11 месяцев по отношению к Москве применяли самые разные меры воздействия. Вводили санкции, исключали из пассе. Но по-настоящему такая жесткая реакция из Кремля последовала только в тот момент, когда Европа, и, точнее США и Великобритания пригрозили отключить для России SWIFT. SWIFT – это такая международная система межбанковских платежей. И э, вот реакция последовала более чем хорошо. И прежде чем мы перейдем к обсуждению а, этой самой реакции, я бы все-таки хотел вот расставить некоторые точки в вопросе, что же за зверь-то такой Свифт, что его так боятся. Товариство всесвітніх міжбанківських фінансових телекомунікацій, англійське скорочення SWIFT – це глобальна система передачі інформації та здійснення платежів, яка поєднує більше 10 тисяч банків та організацій з усього світу. Тобто будь-які міжнародні перекази, угоди, розрахунки проводяться саме через цю систему. Відключення цілої країни від SWIFT – це фактично фінансова ізоляція. Зупиняються не тільки грошові перекази країна не зможе ні купувати, ні продавати товари за кордоном. Такий прецедент вже є в дві В 2012 году от від SWIFT отключили Иран через небожание відмовитись от від своей ядерной программы. Когда им еще порносайты отключат, вот это вот станет серьезным наказанием. Паша, я все равно, если честно, не понял. По -э, Слушай, ну, это а... какая-то внутрибанковская программа. Что она, ну, почему Более, так ну, это такая система, которую сделали в 70-е годы, если не ошибаюсь. То ли 73-е, то ли 79-е. Можно посмотреть в Википедии. А, но а, ее задача это заниматься как раз таки межбанковскими переводами. То есть по всему миру. Она объединяет там, банки с со всех стран мира. И если вы отправляете там за границу какой-то платеж, то вот если ваш банк не подключен к SWIFT, то никакого меж... вот этого платежа заграничного то, не случится. Кто, я вам разумею, не, не разумею, что отключение включение вид SWIFT это фактически финансовая изоляция. Да, это такой, м... да. Вся такой финансовый Вся внешняя картер. торговля прекращается, причем вне зависимости от того, в какой валюте, да? Она продолжается, но на очень специфических условиях, типа нефть в обмен на продовольствие. Разумело. чемоданами. Да, и вот обратите внимание, вот реакция российских випов, она говорит сама за себя. Вот по поводу возможного отключения SWIFT высказался, высказался например, премьер-министр России Дмитрий Медведев. Вот его цитата. Проснулся? В случае принятия таких решений хотел бы отметить, что наша экономическая реакция и вообще всякая другая реакция будет без ограничений. Написал а Дмитрий еще, в Твиттере. А еще, а еще более бескомпромиссно отреагировал на угрозу отключения «Свифт» исполнительный директор российского банка ВТБ Андрей Костин. Вот тоже я показать цитату. «Если у нас не будет «Свифт», то и банковской системы не будет. Это будет означать, что страны на грани войны. По крайней мере, они будут точно в состоянии холодной войны». Так, ну і для того, щоб розставити крапки над «і», як ми це робимо що програми. Напередодні ми зв'язалися з фінансовим аналітиком Степаном Демурою і задали йому декілька запитань. Перше запитання, давайте ми послухаємо, звучало так: якими можуть бути наслідки для Росії, якщо її фінансову систему таки справді відключать від СВІФТ. Увага на екран відповідь. Ну, Ви знаєте, ніяких, в общем, серйозних таких благослових посилств, я думаю, не буде. Заточно посмотрети на ВЕРКА. Иран уже, если не ошибаюсь, с 2012 года отключен от системы SWIFT. Тем не менее, живущие в Швеции, Конечно, это будет дополнительным и не самым слабым ударом, и по банковской системе, и по экономике. Но у нас, я понимаю, там Сбер, ЦБ уже что-то на месяц, 7 или 8, может даже год мутят по поводу, скажем так, внутренней системы SWIFT и тому подобное. Ведь SWIFT это не более чем протокол. Да? Безопасный протокол передачи данных. Ну, я не соглашусь с Степаном Димурой, потому что SWIFT это, вот знаете, в финансовом мире, современном, в коммерческом, самый главный вопрос это доверие и ожидания. И отключение СВИФТ от какой-то страны подрывает сразу резко доверие к экономической системе. А доверие к российской экономической Но... системе и так сегодня не на высоте. Но второй вопрос, который мы задавали нашему эксперту, это может ли угроза отключения России от СВИФТ принудить российское руководство пойти на уступки по Украине. Вот ответ. Нет, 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 нет. Понимаете, все эти меры Запада, они рассчитаны на то, что политику и позицию России по отношению к Украине формируют там рациональные и разумные политики и люди. Это большая ошибка. Ну и третий вопрос, который хотелось бы задать, это какой в принципе реакции можно ожидать от российского руководства в ответ? Никакой. Наложить на себя очередные санкции, я не знаю. Запретить ввоз лекарственных препаратов, например. Но у нас тоже были такие заявления по поводу введения ответных санкций, что вот-вот экономика Евросоюза рухнет и ущерб будет триллион евро. Это Глазик заявлял, такой советник президента, кстати. Ну и выяснилось, что ущерб экономики еврозоны минимальный по одной простой причине, что э, импорт, вернее, экспорт еврозоны в Россию занимает э, меньше 1% ВВП еврозоны. Э, поэтому, ну какой здесь серьезный ответ? Ну, боеголовку запустить куда-то, ну пусть попробуем. Да глупости все это. знаете, следуйте совету профессора Преображенского. Не читайте советские газеты, не знает. Послушайте, ну, по это думка российского финансового аналитика, но я не думаю, что он бы в эфире нам сказал про то, что ну все, нам гаплик, нам гаплик. Нет, Хочу я думаю, часом. что качество любого эксперта зависит от его репутации. Его репутация Димурии, в принципе, более чем характерна. Но, вы знаете, я бы хотел еще эту тему продолжить. И вот у нас подсказывают по скайпу с нами на связи глава Комитета экономистов Украины Андрей Новак. Андрей, доброе утро. Доброе утро. Вот о, давайте все-таки поговорим, насколько реально угроза Евросою... ну, США и Великобритании отключить Россию от системы SWIFT, по вашему мнению? Ну, я, я вважаю, что это очень вероятно, особенно, если не то бог, но, очевидно, нужно смотреть, будет продолжение військовой эскалации в Украине со стороны российских войск. Звичайно, що тоді ну, світ просто змушений буде запровадити такого рівня санкцій. Ну хорошо. Допустим, Свіф відключили. А який, по, по вашому мнению, буде реальний ефект для російської економіки після відключення свіфу? Ну треба розуміти, що відразу тоді всі російські банки втрачають своїх найважливіших клієнтів, найкрупніших клієнтів. Тобто, перш за все, міжнародні організації, міжнародні компанії. Треба зрозуміти, що якщо відключається СВІФТ Росії, треба повертатися до попередньої схожої системи, але вона зовсім іншого рівня, яка називається Телекс, в якій взагалі немає автоматичного режиму, все треба вводити руками пальцями. Дуже великий людський фактор, дуже багато помилок. І за такою системою Телекс ніхто в світі вже не погодиться працювати з російськими компаніями і з російськими так. банками. Пане Андрію, може ще до запитання. Доброго вам ранку. Скажіть, будь ласка, а які наслідки матиме саме для України можливе відключення Росії від системи SWIFT? Саме для України? Українські компанії, українські банки також будуть відмовлятися обслуговуватись в російських банках. Це природні реакції. Більше того, систему SWIFT... Якраз у грудні минулого року Росія запровадила навіть внутрішніх банківських операцій, тобто не лише міжнародних, а навіть внутрішніх. Тому це це повний колапс банківської системи Росії. Спасибо, Андрей. Это было мнение главы комитета экономистов Украины Андрея да, Новака. Да. Э, Свифт действительно, вот, знаете, вся эта история со Свифтом, на мой взгляд, иллюстрирует классический тезис о том, что большие деньги любят тишину. Как только российская экономика перестала напоминать тихое место после того, как российская политика начала убивать российскую экономику, речь не идет о тишине, а, соответственно, и не идет о больших деньгах.